Когда в аду я окажусь, предстать пред ним я напрошусь. Меня проводят в темный зал, где нет конца и нет начал. Увижу я огромный трон, глупцов костями окружен. А он сидит там, наверху, готов прихлопнуть, как блоху. Из страхов боли соткан он, в нем каждый видит страшный сон. Пытаюсь ужас обуздать, ведь тут не станут долго ждать. Я отослать прошу слугу, ушей без лишних я скажу. Ты грозен, темный властелин, но в этом мире ты один. Пройдут века, споткнется конь, столкнут тебя же в твой огонь. Давай лишь меж тобой и мной, о жизни не грущу земной. И много там я повидал, и много правды я познал. Там, где есть тьма, найдется свет. Позволь же дать тебе обет. Я буду тем, кем хочешь ты. Актером стану темноты. Служить я буду, не предам. Так что ты скажешь? По рукам? Оскал зубов. Вопрос «Зачем?» И без тебя много проблем. Лишь улыбнусь ему в ответ, он знает, что не скажет «нет». Он видит все и все поймет, себя в глазах моих найдет. Другим я стану в этот день, теперь я лишь владыки тень. Но не жалею ни о чем, мы покоряем мир вдвоем. Тот мир, где я когда-то жил, тот мир, где был когда-то мил, тот мир, где есть лишь горсть добра. Мы покорим, мы — лики зла.